На улице очень жутко холодно, Да ладно вам, отлично. поэтому мы сегодня будем в одежде тренироваться. Добро пожаловать, мой друг, мир воплощения идей. Но здесь ты повстречаешь много разных людей. И пока ты разминаешься перед самым началом, кто-то будет ждать твоего провала, кто-то будет утверждать, что это не твое. Попытки самоутвердиться вовсе обсмеет. Но будут обязательно и тех единицы, кто передаст тебе свой опыт, что копил по крупицам. Отсебись негатив, оставь лишь полезное. Единственный твой двигатель упорства железный, не ошибайся. Мы греемся, чтобы зайти в речку. Мы сможем! Пошел! Доброе утро! Вода 6 градусов, воздух 1 градус.